Подивіться зараз на нашого гостя, який сьогодні завітав Михайло Шеос, президент Миколаївської обласної федерації бойових мистецтв Червоний дракон. Давайте разом зробимо. Ми вже вміємо так робити. Доброго ранку! Будемо ще вітати вас сьогодні, адже в місті пройшов чемпіонат області по силі удару. Що це таке, розкажіть? Скільки людей приймало, брало участь? Що це за чемпіонат? Здравствуйте ще раз всім. Чемпионат по силе удара, что это такое? Это, это именно определение силы удара человека в какой-то предмет. В данном случае это был мешок, обычный, подсоединен к экрану, там какие-то датчики были, я не знаю, не, смотрел внутри мешка. Да, человек бьет, и на табло высвечиваются цифры. Там было килограмм на силу измерения, какие-то новые такие цифры, да, не в нетонах, не прочем. Mm -hmm. да, вот, вопрос не в том. Вопрос, человек бьет цифры, и неважно, в чем оно измерялось, будем в данном случае смотреть по самим цифрам. Если брать... Я этого, честно говоря, не знал. Я пришел на соревнования, чтобы вы понимали, пришел просто почувствовать, ну, что я вообще могу, как это. Потому То что... есть проверить свои силы, как я. Да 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 да, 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 да. Я, я занимаюсь боевыми искусствами. Mm -hmm. Это как бы моя, ну скажем так, прямая обязанность по профессии или по профессиональному, неважно. То есть я пришел посмотреть, кто я, что я. То, что я э, занял первое место, это, конечно, меня радует. Да, но это не была за самоцель, или не была там еще что-то первостепенная задача посмотреть свою, свои возможности, свои функциональные возможности, как это, что я бью, посмотреть свои ошибки, что-то добавить, что-то убавить и прочее, прочее. То есть это одна из моментов самореализации, самороста и прочее, прочее. По поводу, сколько у человека участвовало, я не знаю точные цифры, потому что я не организовывал. То, что я слышал, 80 человек участвовало. Что самое интересное, там были не только профессиональные бойцы. Любители были? – Да, вот это просто, да, Вы интересно. Желаете, да. Да? Профессиональные бойцы и да. самые, ну там были футболисты, и я слышал, там, и волейболисты были, были. Жаль, что я не знала. Да, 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 что а самое интересное. Пришел, и пришел и мальчик, танцор. Тебя сфере, наверное. Ну, самое интересное, танцор мальчик пришел. Да, все так прямо, как бы, поддержали его, аплодировали. Я тоже, честно говоря, не знаю, сколько он там выбил, Ну, опять же, дело не в первых местах, по сути дела, а в том, что попробовать удары. Интересно было, да, действительно. Я знаю, что побили два новых рекорда. Классические удары и вы не Да, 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 да. Насчет, насчет будет. классический удар рукой. Парень, что самое интересное, вот молодец, он выбил в категории чуть меньше моей. И ударил рукой достаточно, настолько сильно, что я вам скажу так, что я ударил на 100, килограмм на 20 слабее. Вы даже так. Нет, бой? Нет, нет, нет. Я, к тому, что а, по, я к тому, что да, я не, не знаю как парень, там чемпион Европы по кикбоксингу угу. или трижды чемпион, ну, что-то угу. такое. Вопрос, там были три категории до 70 килограмм, потом 70-90 и абсолютно весовая категория с 90 и выше. У -у -у -у. Я выступал выше, категория 90, потому что у меня 100, не помню там, 105-107 килограмм, а парень выступал с 70 до 90. Так вот в чем как бы парадокс или сила, я не знаю, он ударил больше, чем я в той же, в той же версии, по, если брать по килограммам, на 20 или на 30 килограмм больше. То есть, вот, то есть даже не просто рекорд, а он побил, скажем, в своей весовой категории все рекорды, поэтому он молодец. У нас есть видео, как били вы, Михаил, непосредственно. Давайте посмотрим, а потом повертаемся до размолвки. ピーター・フロアガン・スウェイ Скажите мне одно. Вам было больно? Конечно, вам было больно. Или нет, вам вы нет? знаете, парадоксально как раз больно не, не было. Здесь у ну, нас то, что там больно, это же мешок, это же не, скажем, не кирпич, не стена. А, какие а еще? были травмы, может какие то там или не не, -не, -не если вы постоянно бьете, как бы, ну, есть такое ну, как, понятие, как набивка. Ну, в данном случае, вот. Как бы обыватель, да, он думает, что больно удар, ударную конечность, не больно. Бывает, ну как, больно, вот, вот парадокс в чем, вот мешок бьешь, не больно, а мизинчиком об угол зацепился. Ай, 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 да. Это нужно было собрать все свои силы и вот так вот. Вы знаете, здесь в данном как, случае… Как рассчитать свой удар, как правильно ударить? Какие-то правила были или вы просто били как могли? Вот, если, том... если касается правил, там я тоже правил, кстати, первый раз я не знал их, там уже по ходу действия рассказывали. Значит, правила были очень простые. Бей что хочешь, если, допустим, брать конкретно ногу, любой удар ногой, без разницы, колено там стопа подъем пятка неважно. и вопрос только единственное что нельзя было делать больше одного шага к мешку mm -hmm. то есть чтобы это не было разбегаться от соляных там бить куда-то mm -hmm. чего-то там да то есть шаг к мешку бей можешь там подскакивать можешь там подпрыгивать можешь с места бить не, не имеет значит с задней ноги с передней ноги это как бы как хочешь проблема понимаете в чем в таких вот, я когда уже анализировал после, поймал себя на мысли, что здесь надо было именно бить. Mm -hmm. То есть не, не сколько, скажем так, классика какая-то удара. Или. Конечно, красота, если. Красота да, да, красота. да, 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 да. Если если вы. Конечно, еще раз, если у вас есть растяжка, гибкость, пластика, скорость, взрывы и прочее, прочее, то, конечно, это все идет в плюс. Но проблема в чем, что самое поразительное я удивился, что не все именно представляют себе понятие просто бить. Вот. Просто в марш со всей дури, вот как же, вот понимаете, вот. То есть, как бы вот этого, что самое поразительное, меня поразило. То есть, здесь надо было просто бить. Именно с, размахнулся, без задержек, без каких-то там тормозов, я имею в виду, там на приходе в, в цель и прочее. То есть, именно с проносным ударом конкретно вкладываться. Ну, вот это вот вся, собственно, мастерство и заключается, наверное, в этом. Я смотрю, вы не с пустыми руками да, пришли. пришли. Это вы зачем взяли? Это, насколько я так понимаю наша красивая ведущая попробует что-нибудь... Опять себя будут... Да, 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 наверное, что-нибудь ударит. Это обычные лапы для тренировок, отработок ударом. Ну, я так понимаю, нам надо как-то попробовать... Как, как это будет классический, классический стиль удара О, или, или э, свободный стиль удара рукой, как, не, ногой, да. не ногой, да? Классический или свободный? Не ногой. ну ногой я и не ударю, конечно. Почему? Потому ну, что ну, хотя бы ну, потому что я в юбке. А дышу, я ляжу. Я ляжу, ты меня Гулян, ты, бьют, Смотрите, меня смотрите. сейчас пять секунд. Давай. Значит, классический стиль удара был, да, но там были три вида. Это Классика, свободный стиль и ноги. Ноги мы уже как бы немножко разобрали. А по поводу классики. Классический вид – это любые удары, скажем так, лицевой частью кулака. Боковые, там снизу, там сверху, но именно вот этой частью. А классический – это все, что угодно. То есть, вернее, свободный – это все, что угодно, кроме лица. То есть, вот эти части, вот так можно было бить этой частью, предплечьем, ребром и прочее, прочее. Самый, скажем так, сложный удар, сложный, ну как сложный, наверное, сложный из свободных техник то, что люди пытались бить э, вот этой частью, внутренней частью ребра, mm -hmm. здесь в чем сложность? Вылетает обычно локоть и вылетает mm -hmm. плечо. Да, вот я в данном случае сейчас Ирине э, этот процесс покажу. Mm -hmm. Или не покажу, а подержу. Mm -hmm. Мы будем, наверное, сидеть, чтобы мы не вставали. Да, давайте я не буду. Так, вставать. кстати, на расслабоне позанимаемся боевым местом. Ну, Значит, сам тогда... сам вид. Дайте мне вашу красивую ручку одну. Какая красивая. Ручку. Пальчик, да, уже бить не будем. Палец забираем вовнутрь, да. Почему вовнутрь, если вы будете бить пальцем, то, соответственно, вы его выбите. Удар произносится внешней, то есть получается внутренней частью ребра. Локоть немножко согнут, чуть-чуть согнут. Для чего согнут? Потому что когда он прямой при точки соприкосновения в цель здесь, то вылетает вот здесь локоть, поэтому его надо немножко подсогнуть, yeah. да, и плечи немножко развернуть при ударе, то есть сами плечи. И что yeah. у нас yeah. получается? Yeah. И что? И что? Да, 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 и что у нас получается? Замах и удар. Да, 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 да аккуратно. <свят> аккуратно, <Yeah. свят> да, вот yeah. такой yeah. частью. И немножко, немножко добавлять, немножко добавлять чуть-чуть кистевой -чуть момент. Пальчик чуть-чуть убираем. Он, конечно, красивый, но надо его убрать. Блин, и мне лучше с кулаком, наверное, Вот так. Ну, губ, я бы сказал, бы, вот так, насчет, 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 кстати, кулака, насчет кулака, насчет кулака. Очень многие не знают, как сжимать кулак. Знаете, я вам скажу сейчас, 5 секунд расскажу. Кулак, это такая же самая штука. Вот почему берут кастет в руку, нечем взять. Помаду нет, нет, возьму. нет оно... Я возьму помаду, вот, да, нашел. Смотрите, если просто один кулак это одна сила удара. Если вы берете, допустим, ту же помаду женскую и влажите в кулак, зажимаете, то сила удара повышается. Я не знаю как, в сколько раз, но она реально повышается. Почему это так происходит? Потому что плотность, плотность самого кулака становится намного сильнее и жестче. Соответственно, соответственно. Кулак сжимаем максимально плотно. Пальчики сжимаем и заворачиваем. Да, вот. <связать> основной, да, основной, основной удар кулака приходится на вот эти две кости поверхность. Вот эти обычно части тела, мысли, части кулака не работают, но когда вы бьете в мешок, понятно, что мешок прогибается и этим немножко попадает, но основная сила происходит на вот эти вот две кости. Если у вас будет неправильный удар, вы при ударе можете ломать здесь либо кисть, либо сюда, либо сюда. Если вы не попали точно, то у вас ломается кисть, либо сюда, либо сюда. Поэтому, поэтому удар должен происходить ровненько и сейчас Ирина еще раз попробует субикос. аккуратно только не отломай мне руку да, да. аккуратненько бум да и один момент это мы касательно только вот этого кулака есть еще сама рука плечо она разворачивается при ударе и бумкает бум э -э. да только не так еще вот так вот вот я буду здесь держать ручку а ты работаешь как бы цель Цель, цель, бом! І, і Михайло вже лежить. Ну, да, вот, вот, вот. Да, дякую вам і ще раз хочу вас привітати. Це був Михайло Шеус, президент Миколаївської обласної федерації бойових мистецтв Червоний Дракон. Наступного разу, коли будуть такі чемпіонати, кличте мене. Я теж буду брати участь у цих чемпіонатах. Дякуємо вам. Ну Я що вам дякуємо. А нам так, варто дякую. завершити.